Ремонт в стиле персонажей известных советских фильмов. Сегодня мы приехали на один из наших объектов для приемки черновой электрики. Но кино не будет, электричество кончилось. Я вам денежку принес за квартиру, за ремонт. Это очень хорошо, положите на комод. Ну я же сказал, так не делать. Да ты чё, пасть порву, моргало выколю!